Здрасте, 22 октября сегодня. Эх, охота была раньше. Что я любил особо, когда ходил один, а я любил ходить один в тайге. Вот. Редко, когда компании, там друзья, товарищи напросятся. Вот, да, бывало Калиныч, Владимир Павлович, вот Шишкин и так далее с Архангельска, или со штаба армии кто-то приедет, вот, так 2-3 гончими гоняли, а то и с одним гончим, или с налетом Владимира Павловича, или с моим гончим. Но дело в другом, когда один я ходил, то не за количеством дичи, а за отдыхом. Но для отдыха я еще получал удовольствие. Удовольствие, вот, написал смак. Вот. В чем он заключался? Он заключался в том, что если пойду на рябчика, знаю, где выводки, ходил за ягодами, ходил за грибами. Если уточки, там, или на озеро, или на реке Северная Двина, где острова, там много протоков разных, там уточку. И что делал? Делал вот так вот, разводил костер, потом угли образовались, потом, где эти угли убирал, вот такую ямку делал, ямку вот такую вот, угли вот сюда вот в сторону. Далее, в это место, в ямку, ложил утку, засыпал отсюда вот землю горячую и с углями на утку. Лучше всего, конечно, утку, рябчика и так далее, если есть глина, то прямо в глину слоем таком сантиметр, а где и больше, закутываешь, и все. Вот написал, через 40-50 минут удовольствие. Но солить уже, правда, надо в этом случае, уже когда достанешь, вот все перья, все снимается, остается мясо убираешь, кишки и так далее. Они хоть и были вытащены через заднее, тут разрез сзади, но все равно промываешь всю утку, и при кушании, употреблении солью кусочек посыпаешь и получаешь удовольствие, особенно если в лесу рябчик, бекас, тетелев, куропатка и так далее, вот таким способом, то еще запиваешь чаем из брусники. Это удовольствие, это смак. Вот я поэтому и назвал смак. Пока-пока, до побачення. Ставьте лайки, спасибо вам за все, за вопросы. Спасибо